Здравствуйте, мои дорогие друзья, подписчики, гости моего канала. Я сегодня немножечко маленький обзор хотела сделать. Настроение злая, сердито. Такая холоди у нас. Очень холодно, ветер дует, тучи несет. Пчел нету, все цветет, а ничего нету. Ни пчелок, ни мушек никаких, ничего. Черешня какая замечательная, пожалуйста. Вся уже зацветает. А такая холодина, такой ветер. Вот какая петрушка у нас. Гляньте, чудесная. Просто красавица. Так, Вашка сорвет и повезет. Вот видите, какой ветер. Даже моего голоса не слышно, потому что очень сильно дует. Видите, на горах как солнце садится, и на краешке видно солнышко там светит, а там тень. Вообще красивое время года, весна. Горы зеленеют, все красиво. Ну, в такой погоде, увы, никуда не съедешь, ничего не снимешь, невозможно ничего показать, потому что очень холодно. Вот отцветаются уже рябчики наши. Зацветает мой барбарис. Красные листья, красивый барбарис такой. Видите, какой он раскидистый. Кустик барбариса. На нем уже такие цветы. Вот. Цветочки красивые. Ну, вообще сам по себе красивый. Я его люблю. Он из-за того, что красного цвета, и как-то контраст такой на цветнике. Зеленое, красное, розовое. Вот шиловидный флокс. Уже большой кустик, старенький, надо же рассаживать. В общем, много чего надо делать. А видите, какой ветер? Ну, так ничего не дает делать. Манюшка пробежала. Наши манюшки будут котята. Я вчера нащупала, шевелятся. Вот так будет нам прибавка. Прибавление в семействе. Очень холодно. Хотелось бы, конечно, поснимать побольше, показать. Но невозможно ничего сделать, потому что очень холодно. Ветер на улице. Ничего не делать. Соседка уходила. Холодно. Почти очень надо. Я не могу. Вон кошка крутит. Что ты делаешь, хулиганка? Гляньте, что делает. Манюшка. Манюша. Что ты делаешь, а? Мур. Ты моя Мур. Красивый маленький Мур. Вот какая аквилегия красивая. Я здесь повыпала, вернее, вот этот почвопокровный. А он сюда, он полез, надо там выбирать. Вот у меня в кустах посеялась самосевом аквилегия, надо высаживать. Вот какая маргаритка красивая, розовая. Ну-ка, как же ее поймать в кадр? Маргаритка. Вот я не могу ее поймать, в кадр показать. Маргаритка. Ладно, бог с ней, что с ней. Ой, ну вообще очень плохая погода. Погода отвратительная. Ветер, вот сколько у меня много петушков. Вот они скоро все цвести. Тут у меня и темно такие, почти черные, темно-фиолетовые, желтые и белые, разных расцветок, и голубые, разные, красивые разные петушки, крупные. А вот это мелкие ирисы. Я рассадила грядочку, и здесь вот аквилегия тоже. Все это сама я с семенами сеяла, а это флокса такая высокая. Вот рассадила, было 2 кустика, рассадила немножко. Мак выкопала с межи, рассадила. Он какой-то синий примерз, что я не пойму. Ну, такая холодина, может, и примерз. Вот. Гортензия в этом году. Что-то я неправильно, наверное, ее обрезала. Пошли и на старых листики, и от корней пошли молодые. Но надо еще дообрезать сухие, вот, поубирать лишние. Калина вообще очень много. Калин в этом году. Она сама разрастается. Один мы кустик посадили, и она от корней растет. И вот уже разрослась.
от соседки много места заняла. А тут у меня за хатой, вернее за домом, небольшой, тоже такой бурьянчик. Тут у меня мята. Много-много мяты. Вот. Она была немножко, но она уже насеялась. И получилось ее много. Вот так-то. Ну, вот так потихонечку и живем. Как говорится, живем, хлеб живем. А форзиция мне вообще очень так радует. В этом году очень красиво цветет. Такая желтая. Тут тоже, видите, не обрезаю. Форму никакую не придаю. Ну, надо бы. Нет, обрезала немножко. Вот видите, вот есть обрезы крупные. Надо еще немножко посрезать. Не люблю, когда сильно большая, раскидистая. Не хочется ничего делать. Такая холодина. Манюша пришла опять, бегает за мной следом. Манюша! Моя Манюшечка! Ну вот так, друзья мои. Немножечко с вами поговорила. Показала себе, что я еще жива, здорова. Ну, единственное, что помеха. Вот погода ничего не дает делать. Уже у меня всходит редиска, что я сеяла. Всходит горчица. И сидератами кидала всходит. И так хотела там, ну, себе будем рвать, будем кушать. Ну, горчица хорошенькая, хорошо зашла. Ну, вот так, мои дорогие. Ну, все. Ставьте мне лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.